Привет. Добрый день. Откуда будете? Ну, у меня там написано Россия, значит, за Ну, я понял, откуда именно. А, Красноярск. Понятно. А о чем хотите пообщаться? Ну, о чем скажете, о том пообщаемся. Я ищу россиян, которые СВО поддерживают. СВО поддерживают? Да. Ну, скорее они СВО, войну ну вы поддерживаете Ну, я считаю что война это нормальное состояние для государства я задаю другой вопрос вы войну поддерживаете я только что ответил на него я считаю Нет. что война это нормальное состояние для государства. я не задавал вопрос нормально это или не нормально я задаю вопрос поддерживаете ли вы войну соответственно если я считаю что это нормально значит поддерживаю зачем ну, потому что государство воюет. Это что, хорошо? Ну, к сожалению, так э, история сложилась, что государство всегда воевали. И, что, что они всегда воевали? Это что, хорошо, что всегда кто-то воюет? Это не хорошо, не плохо, это просто данность, это факт. Я понимаю, но это ж плохо, когда идет война и людей. Если солнце восходит или идет сильный ветер, ураган, я могу как угодно к этому относиться, но это факт. Так и тут. Это факт. Государства воевали всю историю. На солнце можно перегреться, это плохо. Но тем не менее, оно О. от этого не перестанет восходить. Вы просто можете зайти в тенек. И это будет хорошее решение. А я простой, простой вопрос задаю. Это что хорошо, когда идут войны и люди на войне? Не хорошо, не плохо. Просто, ну, такая данность. Ну всю жизнь, всю историю человечества воевая. Я правильно понимаю, что когда немцы напали на Советский Союз, это хорошее было решение. Это хорошо. Для Гитлера, да, для Германии. В смысле, а для вас? Для, для СССР я не знаю, хорошо или плохо. А, как, так... как, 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 как показал потом историчество? История тоже хорошо. А Потому вы в Соединенных Штатах Америки живете? Повод СССР оккупировать многие страны. Вы в США проживаете, вы не в России. Ну, почему так? ну да, свет. <laughs> Точно. Так что, вы поддерживаете войну, которую Путин развязал против Украины? Да я что сказал, ну зачем третий раз спрашивать-то? Да это можно не поблагодарить, не что вы не не поблагодарить, платите налоги в США, США дают, дают Украине ракеты, чтобы Украина наносила этими ракетами в России? Ну, такое налоговое, налоговое законодательство в Америке такое, ну что делать? Когда бы это... российские нефтеперерабатывающие заводы, это хорошо? Для Украины, да, конечно, хорошо. Они Для Америки будут... это хорошо? Для Америки тоже нефть дорожает. Понятненько, отличенько. Как вы думаете, правильно делает американская власть, когда вводит санкции против Российской Федерации? Ну, она хочет заработать денег. То есть, ну, это хорошо. Ограничивая, ограничивая, еще раз, ограничивая экспорт нефти из России, тем самым они повышают цену, в том числе цену на свою нефть. Да, и забирают рынок, Российскую Федерацию изолируют, а ее, а ее клиентов полностью берут под себя. Китайцы, индусы, Европейцы все идут к Трампу, подписывая соглашение. Это тоже хорошо, правильно? Да, для, для Америки это хорошо. Во, да. видите. А когда вот американские э, украинцы делают российских солдат, это же хорошо? Для украинцев, да? А для вас, американца? А для американцев э, Трамп сделал хорошую вещь, он стал просто продавать... Так я же не задаю вопрос продавать или не продавать. Я задаю вопрос по поводу российских солдат. Вот вы же американец получается, правильно? Да. Вы же не русский. Ну, я же русский, этнически русский. Нету такого относа, русский. Ну, у вас, может, нету. И в России это нету, нету и... такого относа. Ну, это у вас нету. Слушайте, России. а как как будет на английском россиянин? Russia. Russian. А русский? Русский. Никто, никто не называет россиян русскими, помимо самих же россиян. Нету даже прямого перевода этого слова. Почему? Потому что этноса такого не существовало. Нету ни в одном документе обозначения этноса русский. Были русские в Руси. Русские. Но это не русские, это украинцы современные. Вот. А, а, русских, русских писалось в летописях. Вот. С вот этого количества жителей русских, которые проживали в Киевской области вдоль Днепра, недалеко от Белой Церкви современной, в принципе, и пошел род украинский, и от русинов. Потому что на этой территории все время они проживали, Развивались, развивали территорию, развивали свой язык, культуру, традиции. Вот, а русских есть, а русских вот этих, которые вы их называете этнических, нету. Так же, как и американцев. Э, кто? Да, американцы есть, это национальность, это гражданство. А кто проживал на территории около Киева, как народность называлась? Русины проживали, русские проживали. А, это, это пыль -пыль -пыль -пыль? Что что? Может, все-таки это племя полян было? И поляне проживали, я же не отрицаю это. это же не русские. Что-что? Ну, это же не русские поляне были. Какие еще русские? Русских нету. Русские правильно, проживали. Правильно. Никаких русских тогда не было. Так было и, племя. и сейчас нету. Было племя, которое организовало русское государство. Древняя русское государство. Русское, они... русское государство, не русское. Пришли, можно я расскажу? Они пришли, подчинили себе вот эти окружающие племена и создали государство. Потом они ассимилировались, растворились. Как появилась Франция? Русское государство, не русское, опять же таки. Вы... Вы... Зачем Вы... мне спорить, если Вы... я констатирую факт исторический? Вы констатируете факт ради Бога. Франция как появилась? Франция как появилась? Да. Слово, появилась Франция? Видимо, уже... видимо, французы ее основали. Точнее, Его, ее основали, то есть, само название Франция, до этого это была там Римская империя, там жили галы, там и прочее, прочее, прочее народы. А откуда вот само слово Франция взялось? Франция. Без понятия, я не француз. Не надо быть французом, нужно просто немножко знать историю. Было такое племя франков, германское племя, причем это было германское племя франков, которые пришли в нынешнюю Францию и захватили власть, установили, поставили династию своих королей и стали называться французов, все это Франции. Что случилось на территории вот нынешней современной, так сказать, которая под Днепру там и прочее? Было племя русов, которых описывает арабский купец 10 века, которая пришло, захватила территорию, установила свое, организовала свое государство. До этого там это бесполезно. Древняя Русь. Какая еще Древняя Русь? Еще один вид пропаганды. Нет такого понятия, как Древняя Русь. Русь есть, одна, единая. Это, это у вас нет, а у историков оно почему-то есть. Нет, в историков, которые сотрудничают на международной арене, между собой пишут общую историю и взгляды на историю, Нету понятия древняя Руси. Русь, она одна, единая. Нету Киевской Руси. Все это пропагандистические ярлыки, которые набрасывала Российская империя и Советский а Союз. А времени существовала эта Древняя Русь? Что что? Сколько времени существовала эта древняя Русь? Я не знаю, что такое древняя Русь. Ну, это период времени. Сколько она существовала? Я не знаю, что такое древняя Русь. Хорошо, по-вашему, сколько Русь существовала? Ну, посчитайте, сколько там, с 9 по 12 век. Правильно. То есть где-то полтора столетия, правильно? Для вас с 9 по 12 век это полтора столетия? Примерно, да. 10 и 11 век полный. Это сколько будет веков? Полтора или два? Лет. Лет. Сколько? С 9 по 11. По 12. По 12. Это полтора столетия всего лишь она существовала. 10 полный век это 100 лет. Потом. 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 10 Двен... полный век это 100 лет. 11 полный век это 100 лет Потом. уже 200. 200 папа лет. Князь, папа князь начал раздавать свои земли сыновьям. И появились отдельные княжества. Черниговское, Владимирская. Так? Девят, смотрите, 10-й полный век это 100 лет. 11-й полный век это еще 100 лет. То есть это уже 2 века. А еще есть часть 9-го и 12-го. Но уже не было на тот времени, на то время единого государства, не было. 12 веку не было. Было. Да вы что? Да, Русь. То есть не было ни Черниковского княжества, ни Владимирского, ни Рязанского, не было? Мы говорим за Русь сейчас. Я говорю за Русь, только Руси уже единой не было. Дату окончания существования Руси знаете? Примерно тысяча да, с чем-то там. Не знаете. Так вот, Русь прекратила свое существование в момент, когда она полностью распалась. А когда она распалась? Почитайте историю, вам будет, будет, будет э, для вас да я, Она В 1100 с небольшим году она уже прекратила как единое государство существование. Уже были отдельные княжества. Я говорю, я говорю за Русь. Русь она одна была. единая. А я, за, я за Русь тоже говорю, что уже единой Руси не было. Русь были прекратила единая... свое существование. Да, вот, так, она... вот тогда можно и сказать, что Руси не было княжества, другие уже были. Да, сначала была единая Русь, потом она распалась на отдельное княжество. Еще до того, как пришли так называемые татары-монголы. Ладно, вернемся, вернемся к моему вопросу по поводу русских. Где эти русские появились? В каком году? Русские, которые вы имеете, русы? Нет, русские. Вот ты говоришь, ты русский. Нет, Расскажи русские. историю о себе. Русские, которые пришли, как во Франции франки, так и русы пришли и создали государство. И, соответственно, все стали называться поляне там. Русские, я задаю вопрос, когда они, русские? Они, они приняли название своих, грубо говоря, победителей. Да я задаю и вам вопрос, русские, появились, когда появились? Появились, когда они пришли и завоевали. Кто? Мат... вы имеете в виду или у графины? Ру... Ой, Господи, вы вообще в курсе, что на территории побережья Балтики, южного побережья жили люди, которые имели гаплогруппу Ай-2. Русские? Есть я задаю вопрос, русские когда появились? Это русские, это всего лишь одно из племен вот этих вот людей. Когда появились русские? Вопрос простой. Вообще эти могилы... Рассказ, вопрос простейший, вопрос когда простейший. Когда появились русские? Я вам объясняю, что эти русские, их захоронение где-то 400-500 год нашей эры. Когда? 400 500 год датируется нашей эры. Это э, когда динозавры бегали. А, ну если у вас динозавры бегали в 400-500 году, ну пусть бы так. Я просто удивляюсь, я никогда не слышал, что были, были какие-то русские. А вы книжки, книжки, книжки умные почитайте? Р русских. Я, я не ни, ни одной летописи, ни одного упоминания в истории ни не видел. Летописи. А русских ни одного. Они как-то внезапно появились при Петре Первом. Вот были мос... россияне и бах русские появились. До образования Российской империи, в момент, когда переименовали мос... в россиян, я не слышал. Ой, говорю, э, Петр Первый, Екатерины Второй. Я не слышал до Екатерины Второй. Ни... никто не слышал о русских. А вы нашли русских в пятом веке. Вот это, вот это да. Не русских, а русы. А я, я задаю вопрос по поводу русских. Русских э, не было после того, как распалось э, государство. Русь древняя распалась. Никаких русских не было. Были киевляне, черниговцы, владимирцы, рязанцы. Не было тогда. Ни так русские когда появились? Еще раз. Можно я это скажу? Не было никаких ни русских, ни украинцев, ни кого-то другого. Были либо по названию города, либо православные. По-другому. Все. Никаких ни украинцев, ни русских не было. Так русские, русские когда появились? Когда, когда образовалось единое государство при Иване Третьем. Государство Сия Руси. Русские когда появились? Я, то, русские современные, которые вы называете русскими, они появились при Иване III. Это когда? А когда? А то в каком году? 1500 какой-то там. О 16, век, 16, 16 веке. Да. А как они образовались, эти русские? А точно так же, как появилась Древняя Русь. Царь Иван III, значит, Роз... не, Грозный не Великий назывался. Иван III сказал, а я царь всея Руси. А соответственно, все, все люди, которые проживали на территории, которую он назвал Русью, он уже назвал. Они стали русскими автоматически. То есть история русских начинается с 16 века? Даже, наверное, чуть позже. Ну, понял. Ну, просто история украинцев начинается с 9 века. Теперь я понял, что русских переименовали в 16 веке. А до переименования как вас а называли? А можно, а можно уточнить, откуда украинцы появились в 9 веке? Украинцы откуда появились? Ну, да. ну, из Украины. Территория Украины современной. Отсюда а появились. Это, это, это тогда не было? Это современная территория Украины? Тогда не было никаких Украинцев? Впервые упоминаются украинцы в 16 веке. В 16 веке? Ну, да. Где, где они появились? Э, в Вискозапорижске. Когда Богдан Хмельницкий писал, он полякам писал и писал, писал, он, э, и писал он, россиянам. Он, он четко он, писал, он, писал, что мы... Что -то... Государство, да? Запорожская Сечь и украинцы, народ. На Западе существует два понятия. Есть этнический там... есть по гражданству. Нет, там да. два понятия. Как этнический нет? Граждан. Есть этнический гражданин, а есть паспорт, который тебе дают э, политическую национальность. Ты можешь быть по национальности или по этносу? Ну, нет разницы между гражданством и национальностью. Смотри. Я этнический украинец, еду во Францию, и получаю паспорт, я остаюсь этническим украинцем, но дополнительно по паспорту по национальности я буду французом, но не этническим, а по паспорту. Какая разница? Как, какая разница? Этнические люди люди развивают эту территорию, у них есть общий язык, культура, традиции, нация своя, страна, это мой этнос, моя территория. Понимаешь, как это какая разница? Между национальностью и гражданством. Что-что? На Западе нет разницы между национальностью и гражданством. Ну, ну я знаю, есть? в паспорте пишется просто гражданство. Вот именно. Поэтому Но... то, что ты украинец или то, что ты приехал, это всего лишь может быть уточнение. Вы гражданин Франции, то есть француз, этнически, могут спросить, могут не спросить. Точно так же, как в Америке. Причем здесь могут спросить или могут не спросить. Мы говорили за этнос. За этнос мы говорили. За этнос. Я этнический украинец. Вот. И по гражданству я украинец. Но если я поеду во Францию и получу паспорт, я буду по национальности французом, но буду продолжаться оставаться этническим украинцем. Мой этнос не изменится из-за того, что я изменил гражданство. Как ты этого не понимаешь? Английскому языку. На Западе и в английском языке нет разницы между национальностью и гражданством. Так я это знаю. Ты получаешь гражданство, ты автоматически становишься французом. Так это по гражданству ты француз, а не этнический ты француз. Ты не слышишь меня? Я только рушу, и все. Ты слышишь меня или нет? Смотри, Бурят, гражданин Российской Федерации. Он россиянин? Он гражданин России, соответственно, русский. Этнически бурят. Что дальше? В смысле, как это? Ты же говорил, что это ну, невозможно. Это? Ты же говорил мне как? только что, что это невозможно. Возможно. Я только что сказал, что можно. Так. Он россиянин, он не русский. Он гражданин России. Правильно, россиянин. Значит, он, как говорят на Западе, в английском языке, значит, он русский. На Западе не на Западе не употребляется слово русский на Западе употребляется слово смотри на украинском россиянин на польском россиянин на английском russian на чешском там также само россиянин русский нету никто не знает о существовании такого слова его нету ни в одном словаре Ра, russian россиянин почему поляки не говорят Русский, а говорят, россиянин. Да потому что русского у них ничего нету, есть только российское. Он гражданин России, Буряк, этнически Буряк. Правильно, и россиянин по Правильно. гражданству. Этнически, но есть такое в России, что пишут, а на Западе этого нет. Поэтому там никому в голову не придет писать. Ты когда получаешь гражданство... Заполняешь большущий бланк и пишешь, кто ты по национальности. Ты пишешь, что ты там, грубо говоря, якут. Все это остается в базе данных. Ты будешь этническим якутом и по национальности француз, потому что у тебя будет паспорт французский. В Америке что? Ли? Что? Ну, в Америке есть понятие украинец этнический. Нету. Ну, историки, если разбирают, да, так официально обращаются к украинцам как к национальности. Там в каких-то документах есть э, графа украинец. Смысл, украинец. Это гражданство. Ну правильно. Это гражданство, гражданство равно национальности. Но этноса, этноса украинец у американцев не существует. Гражданство равно национальность, потому что национальность происходит от существования твоего государства. Я украинец по национальности, потому что я гражданин Украины. А этнически я украинец, потому что мы, украинцы, эту территорию развивали. Меня не интересует, как обращают они внимание на национальность или нет. Они говорят просто украинец, мы это воспринимаем как нормально. У русских нету своего государства. Понимаешь, нету государства у русских, а у россиян есть свое государство. Именно поэтому их называют Russian, россиянин, россиянин, россиянин. Понимаешь? Или украинец. Давай, дед.